Так, ладно, у меня авария. Давай, пока. Пока. У тебя авария? Да. Там еще попросили Викторию одну. Вот, ну, наиболее такая из тех, что вы видели, бежево-коричневая. Вы видели? Вижу. Да, ого. И это самое... Мать, блядь. Твою мать, блядь. Да, блядь, козел ты нахуй! Вот, блядь, дебил, блядь! Все с одинаковыми названиями, чтобы были соединены порталы. Ой, ёб твою, пиздец кому-то сейчас. Ох, он очканул-то. Ты смотри! Ну, долбоёб, тем более ты гандон, блядь, видишь, машины стоят. Ох! Все дело в том, что... 정도 이제 이미 있을 때 당연히 나한테 좀 Как-нибудь дотянет последние мили твой надежный друг и товарищ мотор. Нет, мы так где не едем. Ох,
Ни хрена себе! Ох, охренеть! Ехать либо на машине, либо на экспрессе, бля. На, нахуй, это пиздец. Quelques hommes, quelques femmes rêvant de liberté. On n'était pas à vendre, mais on pouvait regarder. Блядь. Вот представляешь, сколько видишь?这个家伙真是。